Global Trend для ослепительной улыбки. Многофункциональная зубная паста Luxury Day. Целых 5 свойств в одном. Эта паста тщательно очищает поверхность зубов от налета, отбеливает, укрепляет эмаль, избавит от кровоточивости, воспаления десен, болей, устраняет неприятный запах. Также воспользуйтесь зубной пастой Luxury Night для комплексного ухода в ночное время суток. Luxury Night защищает вас от болезнетворных микроорганизмов во время сна, предотвращает воспаление десен, нормализует кислотность ротовой полости, способствует быстрой регенерации слизистой оболочки, устраняет болевые ощущения и неприятный запах. Созданный по уникальной рецептуре, содержащей концентрат Pavlov Spring из 189 целебных растительных ингредиентов, Luxury Day и Luxury Night обогащены витаминами и биоактивными веществами. Все эти свойства делают нашу пасту Luxury максимально эффективной